В Театре оперы и балета состоялась премьера национального мюзикла «Алтын Казан» на музыку известного композитора нашего времени Эльмира Низамова. Искусствоведческая сказка о добре и зле и становлении современного города на фоне этническо-фольклорных расприй в мехах и анимационных достижениях, похоже, становится нулевым стартом в положении во времени такого жанра, как татарский мюзикл. Подробнее о людях и волках в материале нашего культурного обозревателя Дмитрия Пивоварова. Нижняя рубашка такая шикарная. Сказитель. Все мы верим в сказку, а точнее в преддверии Нового года, живя с волками. Им иногда нужно соответствовать, налицо атрибутика и эффектные прикиды. Итак, смешение веков и стилей возможно только в сказочной истории. Представители 21-го столетия на какое-то мгновение превращаются вот в этих волков, шакалов, льва, лисиц. В общем, всякую нечисть, которым предстоит вершить судьбы главных героев этого мюзикла. «Алтын Казан» отчасти удовлетворил и культурный, и финансовый уровень создателей музыкального материала, который претендует на уход к новому поколению. Здесь и узнаваемый повсюду палитра музыкальных накоплений Эльмира Низамова, роскошные голоса участников проекта фестиваля «Узгире-Жиле», национального достояния Алины Шарибжановой, четко узнаваемого в жанре мюзикла Айдара Сулейманова, кинематографического героя-любовника национальной сцены Артура Исламова и дебютантки оперной сцены красавицы Эльмиры Калимуллиной, ставшей яркой брендированной певицей современного Татарстана. Не забудем и о медийной персоне Вадиме Ленкриге, появляющемся недолго на фоне роскошных анимационных возлияний, словно тоскующего о берегах Бродвея и Манхэттена, и блестящем режиссере, ныне фрилансере Михаиле Панджавидзе, чьи спектакли вошли в золотой фонд театра имени Мусы Джалиля. Мне сложно сказать о прокате. Я думаю, что все театры, в том числе, сначала ждут результата в том, чтобы посмотреть вообще, насколько интересен этот спектакль будет публике. Вот. Если возникнет вопрос о том, что это интересно и нужно, и требует продолжения, ну тогда, видимо, и будет решаться вопрос о том, каким образом это эксплуатировать и так далее, и тому подобное. Надо искать какие-то новые формы. И это, прежде всего, наверное, имеет отношение именно к визуальному контенту, для того, чтобы поражать людей, привлекать людей, задерживать внимание людей. Потому что сейчас так много вокруг нас, в том числе и технологий, и они борются друг с другом. Ну, начиная с фильма «Аватар», не понимаю, почему я сейчас вот его вспомнил, но это правда был прорыв. Зрители окунулись в парафраз на тему прошлого и настоящего. Здесь истории, рассказанные с детства. Это легенды, когда-то озвученные краеведом и историком Рафаэлем Мустафиным о казанском кладе на озере Кабан и канувшей в лету рок-опере Рашида Калимуллина «Крик кукушки» и телемюзикле Вячеслава Чеботарева «Странник в Булгаре» и комедийной пародии «Сокровища озера Кабан». Тут есть чему развернуться. Доселе невиданный видеоряд на сцене академического театра от Гарри Гумеля увел в буквальном смысле вглубь невнятного либретто Рената Хариса. Однако чего злословить, за что мы любим сюжеты у Ван Хельсинги или Морозко, это за четко прописанную картинку, где в обрамлении блистательного квинтета солистов растворяются порой фальшиво-карикатурные хореографические па приглашенных монстров сцены в кавычках и артистов хора, пропущенных и пророщенных до состояния сценического совершенства. И самое главное, чтобы режиссер, чтобы актеры правильно сумели подать свою интерпретацию сказки, потому что есть материал, с которым работают, но есть и его глубина. И от того, что вы видите на сцене, вы можете понять, насколько глубоко прочувствовал человек это произведение. Если ты чист душой и телом, то никакая нечисть к тебе не прилипнет. Так резюмируют создатели блокбастера, работа над которым велась и в самый разгар пандемийного процесса, уводящего в дебри коронавируса не один десяток трудоспособных людей. Если звезды зажигают, значит, это кому-то нужно. Вопрошал когда-то и пролетарский романтик Владимир Маяковский. Казанские зрители получили продукт, обреченный на долгие годы. Вот сколько потребуется времени, чтобы его удержать в афише, есть и большой хореографический контент и в нашем городе, и голоса, способные укротить любой жанр, востребованный временем. У нас-то зритель
уже избалован, так сказать, уже и разные масштабные такие мероприятия у нас происходят, и сейчас надо каждым разом удивлять просто. Дмитрий Пиаваров, Максим Зуйков и Special Thanks to Андрей Гусев, телеканал «Эфир».